приехали в одно удивительное место – пещера Куэва де лас Манус. Переводится как «пещера рук». Посетить пещеру можно только с экскурсоводом, и стоит это $2 с человека. Это место было обнаружено в 1941 году. Находка вызвала живой интерес у исследователей, туристов, поскольку на ее стенах было найдено около 800 отпечатков ладоней древних людей, оставленных от 9 до 13 тысяч лет назад. Древние художники рисовали натуральными минералами. Люди прикладывали ладонь к каменной стене и распыляли на нее цветные красители через костяные трубочки. Несколько таких трубочек, обнаруженных в пещере, позволили определить возраст рисунков. Так как ученые заметили, что отпечатки были меньше ладони взрослого человека, вероятнее всего, у древних людей существовала традиция оставлять контуры своих ладоней на стенах пещеры во время обряда инициации. Этот обряд означал переход подростка во взрослую жизнь. По другой версии, с помощью языка пальцев древние люди общались с духами. Так или иначе, истинное значение отпечатков остается загадкой. А заночевать мы решили наверху каньона на сильном ветру. И всю ночь было ощущение, как будто мы едем в поезде. Ребят, мы купили тесто для аргентинских пирожков эмпанадос. И сами сделали их, только со своей начинкой. Вот такие вот дивные пирожки получились у нашей Оли. А к ним добавляется дынька и такой небольшой закусончик. Вот такая мясная начинка. Вот мясная начинка. Перчик, лук, мясо. Хрустящее. Хрустящее. Мы еще не пробовали. Будем пробовать. Ну все, представляете? И это все в автодоме. Не где-то в духовке, дома, а все в автодоме. Мы прямо достигли максимумов. Кстати, тесто классное. Да? Понравилось? Надо попробовать сладкую начинку какую-нибудь. Ну все, у нас пирожки. Дорога из пещеры Рук ведет через каньон. Спуск и подъем в который очень крутой. Местные рекомендуют ехать в объезд, если нет полного привода. Но мы рискнули. Проезжали мимо цветных гор, решили заехать посмотреть Колорес. Сейчас запустим дрончик. Идем такие в восторге от того, что уже видели. Подходим, и тут просто вау! Друзья, мы ездим по Патагонии в поисках пумы. Хотим ее увидеть. Но походу мы нашли место, где живет розовая пантера. И вот в этих пещерах она скрывается. Оля даже заметила ее хвост. Поэтому сейчас мы подождем, заснимем ее специально для канала Планета For You. Ждем. Ребят, мы нашли тут следы. Как вы думаете, похоже на пуму? Размер ладошка. С ладошку. Вот. Видите? Казалось бы, пустыня пустыни, но столько цветочков интересных. И самое особенное, что они все колючие. Все в колючках, какие бы ни были. Наверное, чтобы их не ели ламы. Кстати, это не ламы, а гуанако. Сегодня Оля сделает сладкие пирожки.
Тесто у нас куплено. Это джем такой, нет, Мармелад. мармелад из айвы. И все. И мы сейчас их запечем на сковородке. Вот. Это к ужину у нас десерт. Послезавтра Рождество католическое. Фелис Навидад. Мы к нему почти готовы. Остановились вот на таком горном озере. Очень много птичек. Вокруг горы снежные. И вот такие вот кедровые леса. 5 минут и пирожки готовы. Вот они такие вот прекрасные. Сладкие. Мармеладик. С мармеладом. Маленькое тесто. Да, тесто очень вкусное, нам понравилось. Прямо супер для пирожков. Вот. А еще Оля бодяжит вот такую жижу. Это мате. Ну, конечно, это мате по-улиному сделано. На самом деле они набивают полную чашку заварки вот этой травы. И по чуть-чуть туда добавляют воды. Ходят с термосом с целым, по чуть-чуть добавляют, все время пьют вот эту целую кружку заварки. Но я так попробовала сделать. Это очень крепко, это невозможно пить, ну, мне, по крайней мере. Ну, я придумала пить вот так, как обычный чай зеленый заваривается. И очень даже вкусно. Зеленый чай. Привкус табака. Да, есть такой. Вот такая трубочка полагается к нему с ситечком на дне, чтобы никакие травинки не попадали, когда ты пьешь. А пить его нужно через трубочку, потому что темнеют зубы от маты. Доехали до заправки. Цена 77 центов за литр. Вот, так что заправляем. Infinity Diesel, full. Сейчас заправимся и потом вот там наберем водички. Нет. На заправках имеются вот такие вот автоматы. Можно набрать бесплатно горячую воду и холодную. Сегодня у нас дорога с препятствиями. Первое – это саранча. Вся дорога, все, что усыпано, все в саранче. Едем как по попкорну. По готовящемуся в печке попкорну. Чпок, чпок, чпок. Второе препятствие – это вырезанные куски асфальта, либо недоделанные, метров по 20-30. Как слалом получается. Сейчас уже получше стало. И третье – это просто ямы, которые объезжаешь как Четвертое зигзагом. А четвертое, как всегда, ламы вдоль дороги, да. Вдоль дороги ламы. На нашем пути ландшафт и природа меняются буквально за несколько часов. Пустынные регионы с бесконечными степями сменяются глубокими каньонами, а еще чуть позже попадаешь в край рек, озер, водопадов, лесов и заснеженных гор. Мы приехали в новый национальный парк, чтобы пройтись по такому шикарному маршрутику. Как здесь красиво. За мной. Следующий пункт нашего маршрута. Тут уже будут водопады. Слышно по звуку. Продолжаем наш поход по этому национальному парку. У нас дежавю. Мы как будто в Финляндии. Национальный парк Рипповези. Только заснеженные вершины здесь ирритируют немножко. Ну что, ребят, мы добрались до города Барилочи. Здесь великолепная природа. Смотрите, леса, горы, озера. Заехали на кемпинг, остановились на кемпинге. Тут практически никого нет, еще пару машинок вот там стоит. И все, здесь речка горная, елки вот такие.
Стоит всего лишь $10 за ночь. Электричество я уже подсоединил. Вода тоже здесь есть. Подключение. Самое прикольное, что это не просто кемпинг. Он находится на территории поселения, которое называется швейцарской деревней. И сейчас мы пойдем по ней гулять. Очень много магазинчиков, ресторанчиков. Все это в лесу. Компактно, красиво. Мы проезжали. Все уже как бы посмотрели быстренько. Вот сейчас пешком пойдем обследовать. Короче, здесь в горах, на берегу красивейших озер, организовалась вот такая вот колония Свиза. Как небольшая деревушка, но очень аутентичная. Все дома выдержаны в определенном стиле. Очень похоже на швейцарскую деревушку. Все такое стилизованное. Прикольно. Вот мы сейчас гуляем, смотрим. Да, магазинчики всякие тут. Сейчас пройдемся. Ну, хотя дорога такая вся пыльная. Прямо деревня. Класс. Гляньте, какие здесь сказочные рестораны. Называется Цюрих. Меню тут приклеено. Гуляш. Кападена Бибида плюс постер. $9,5 всего. Даром. Вот такие вот домики. Тоже ресторанчик. Вообще деревушка длиной примерно 500 метров. Вот по такой пыльной дороге. Даже такси есть. Всякие магазинчики. Вот еще какой дивный домик. Смотрите, как красиво. Там дальше. Вот такое вот место у нас теперь сегодня для ночевки. Сейчас погуляем, потом пойдем покушаем. Красота. Ну не чудо ли это, сказала бы Оля. Сердечки, смотрите, как все тут красиво. Испанские ароматы. Как на Бали. Вот тут шоколатерия. Сейчас глянем, какие у них вкусняшки. Ну. Набрали на пробу мороженого разного. Думал, просто какое-то дешманское. Оказалось очень вкусное, на удивление. Вот здесь мы взяли его в этом домике. Холодерия. Едим теперь целые ведра. Очень вкусное. А один с алкоголем, мокко, швейцарский шоколад, аоли. Ферреро Роше, Дольче Лече, это типа вареная сгущенка, клубника, 250 грамм, $3. 250 грамм, $3. Вообще даром. Сегодняшний прекрасный вечер мы решили завершить вот этим аргентинским вином Мальбек из Мендозы. При выборе вина я использую приложение, и оно практически никогда меня не подводит. Вот и сейчас мы выбрали бутылочку. Здесь она стоит всего лишь 7 евро. А в России написано, что оно 32 евро стоит. Местные коты и собаки атаковали Олю. Они не отступают. Съели всю еду, выпили все вино. Не подпускает нас к бокалам. А теперь идет ко мне. Ой, блин. Все, теперь я попал. Друзья, мы решили подняться на одну из самых высоких гор в окрестностях Барилочи. Здесь зимой большой лыжный курорт, а летом можно подняться и погулять по тропам. Там лежит снег. Мы с собой, конечно, все взяли. Термобелье, варежки, тулуп. Все есть, чтобы не замерзнуть. Блин, все в лыжных костюмах. Друзья, мы поднимаемся на эту гору. Там можно кататься на санках даже. Люди едут полностью экипированные, с санками, с детьми.
зимней одежде, но мы едем в шортах, поэтому мы кататься на санках не собираемся. Мы побегаем и поиграем в снежки, только это максимум, что мы готовы. Красиво очень, здорово, высота большая. Мы поднялись на гору, снег еще не сошел, люди катаются даже на саночках кое-где. Внизу видно большое озеро и правее город Барелочи, через который мы тоже поедем опять снова и объедем все озеро по той стороне, поедем туда дальше вдоль озера. Наша дорога номер 40, мы ее придерживаемся. В Патагонии, как всегда, дует сильный ветер, но это спасает от жары. Обычная температура, если ветра нет, достигает 30-32 градусов. А когда ветер, приятные 22. Мы остались ночевать на том же месте, что и вчера, возле озера, вот с таким шикарным видом на горы и на Барелочи. Оля делает свою йогу, закончит, и мы поедем дальше. Мы запарковались возле кедровых елок, чтобы укрыться от ветра, который дует с озера. Кстати, это французский кедр, и в шишках есть орешки. Правда, они мелкие, но мы попробовали их погрызть. Обычные кедровые орешки. Вот. Смотрите, какие длинные иголки. Шишек очень много. Конечно, не такие большие, как дальневосточные. Здесь еще везде вдоль дороги растут вот такие красивые оранжевые цветочки. Чем-то похожи на маки. Но это, конечно, не маки, но очень красивые. Они везде, прям везде вдоль дороги. Новогоднее настроение в Барелочи. В России вот-вот наступит Новый год, а у нас еще только 6 часов вечера. С Новым годом, ребята! У нас как раз на этой секунде завис. Вот он развис. С Новым годом! Оленька, счастья, удачных путешествий, новых друзей, новых подписчиков. Подписчики, все с Новым годом! Поздравляем вас! Ура, ура! Счастья всем! Любви, удачи! Загадываем желание. Доброе утро, друзья! Это небольшой кемпинг на берегу вот такого прекрасного залива между гор с лазурной водичкой. А ночевали мы в таком дивном лесу. Кемпинг находится среди огромных сосен, хвойных деревьев. В основном здесь останавливаются на обычных легковых машинах с палатками. Но есть несколько таких венов, как наш. Как вы видите, кругом огромные большие елки. И народ расположился под ними. Все еще спят. Палаточки, легковые машины. Сейчас я переключу камеру. Из-за того, что освещения в кемпинге нет, народ праздновал Новый год недолго. С фонариками и кострами посидели где-то около часа и легли все спать дружно. Никаких салютов или больших песнопений не было. Мы долго тоже не рассиживались, так как за весь день отпраздновали много новых годов, начиная с дальневосточного и кончая нашим. Вот тут мы так
притулились. Утром уже заехали еще вот эти пару машин. Ну, сейчас мы проснемся окончательно, позавтракаем и поедем дальше. Вид действительно классный. Здесь вот такой катерок стоит. На нем можно прокатиться, наверное. Хотя больше, наверное, как символ местного пляжа. Вода не очень теплая для нас, но народ вчера весь день купался. Я думаю, градусов 22-23 есть. Она довольно чистая, несмотря вот на эту муть у берега. Даже скажу, очень чистая. Солнце уже поднимается. Нас ждет дальнейшая прекрасная дорога. Спасибо, друзья, что подписываетесь на наш канал. Сегодня нас перевалило за 500 подписчиков. Это очень приятно. Мы, конечно, даже не рассчитывали изначально, когда создавали, и не думали, что с вами будем так активно все записывать, потому что хотелось сделать для себя в первую очередь, на память оставить какие-то видео, чтобы можно было впоследствии их посмотреть, вспомнить такое путешествие. Но незаметно нас собралось уже более 500. Это так приятно, тем более, что канал у нас на самом финансировании, никаких пожертвований нет, все из своего кармана, поэтому каждое ваше сообщение приятное, поддержка нам очень ценна. Вот, пишите, подписывайтесь, ставите лайки, мы будем очень рады.